Итак, баклажаны мы запекаем при 200 градусах 1 час. Оставляем в духовке выпекаться. Дожидаемся, пока баклажаны полностью остынут. Посмотрите, как хорошо пропеклись наши баклажаны. Теперь нужно очистить баклажан. Кожица нам не понадобится, вот только внутренняя часть. Видите, как легко и быстро можно отделить содержимое баклажана от кожицы. Следующий баклажан. Теперь нам нужно излишнюю жидкость из этого баклажана удалить. Немножечко придавим, чтобы жидкость, которая есть еще в баклажанах, удалилась. Все, посмотрите, сколько жидкости отделилось. И теперь приступим уже непосредственно к приготовлению. В большой посуде соединяем все ингредиенты. 1 яйцо, 1 или 2 зубчика чеснока, 100 грамм тертого сыра, 100 грамм панировочных сухарей, соль, черный перец, конечно, это по вкусу, и соль, и черный перец, и зелень сюда будет как нельзя кстати. Вот у меня вот такая петрушка, это небольшой пучочек, я мелко нарежу и добавлю. Осталось это все хорошенько перемешать, чтобы получилась однородная смесь. Все хорошенько перемешано. Вот эта консистенция чудесная, очень хорошая. Вот именно вот такая должна получиться. Если у вас получилось чуть жиже, добавьте немного панировочных сухарей дополнительно. Теперь сформируем маленькие фрикадельки. Это уже по вашему, конечно, выбору, какого размера вы хотите. Ну, вот такие, по-моему, самое то. Фрикадельки обваляем в панировочных сухарях и перекладываем на тарелку. И осталось обжарить наши фрикадельки в хорошо разогретом растительном масле. Масло должно быть около 170 градусов Цельсия. Вот обжариваем несколько минут до готовности. Обжаренные фрикадельки переносим на тарелку с бумажным полотенцем. Вот и наши фрикадельки готовы. И давайте пробовать. Возьмем вот такую, смотрите, аппетитную фрикадельку. И посмотрите, как изнутри она выглядит. Ну, совершенно ничем не хуже мясных фрикаделек. Я даже скажу больше. Намного лучше мясных фрикаделек. Обязательно приготовьте и попробуйте, но это так вкусно. Спасибо за то, что смотрите. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Я всегда с удовольствием и внимательно их читаю. И приятного вам аппетита!